О чем ты говоришь? Как эти ливни могут быть из-за меня? Очень просто. Я не понимаю, каким образом и почему, но погода всегда зависела от твоего настроения с самого детства. Что? Бред какой-то. Я тоже так думала. Думала, что мне кажется или еще что. Но потом я стала уверена, Бет. Когда ты слишься, бьет молния. Когда грустишь, идет дождь. Когда ты счастлива, у нас засуха в несколько месяцев. Погода этого города зависит от тебя. Пошутили и хватит. У меня кофе кончился, я пойду в магазин. А точнее поплыву. Где ключи от нашей лодки? Мое родимое, я ждала все утро. Смотрите, за эту неделю впервые солнце выглянуло. Эй, ты что творишь? Мое кофе пролилось из-за тебя. Ничего страшного, новый купишь. О боже, там снова ливень и еще что-то. Град? Когда же это кончится? Град маловат. Нужны куски больше. Там лед падает размером с кулак. Как же наши машины и лодки? О, это из-за тебя я потеряла свой кофе. Чё такой грустный? Что-то случилось? Я купил внедорожник, чтобы передвигаться по этой воде. Но эти огромные глыбы с неба разбили всю машину. Она теперь не подлежит восстановлению, посмотри. Ничего страшного? Новую купишь. Неужели мама сказала правду? Я могу управлять погодой? Если это так, то мне очень нравится. Самое интересное, другие машины почти не пострадали. Я была зла на одного человека, и погода отомстила только ему. Она меня чувствует. Надо проверить последний раз, чтобы точно убедиться. Нужна сильная эмоция. Элизабет, ты что тут делаешь? Здравствуйте, помните, вы поставили мне 2 двойки, потому что не нашли мою контрольную? Ну, помню. И? Я ее сдавала. Это Николь украла мою контрольную. Крутую отмазку ты придумала спустя неделю. Но уже поздно. Иди куда шла. Я вас всегда ненавидела. О, господи, моя машина! Она горит! Когда ты рядом, всегда беды! Исчадие ада! Это действительно правда! Я дома, мам! Бет, дождь льет уже больше недели! Останови это! Люди теряют имущество и кучу денег, а еще умирают! Нет! Я понимаю, ты думаешь, что не сможешь, тебе очень грустно, но ты можешь контролировать свои эмоции! Я помогу тебе обязательно и... Ты не поняла меня, мам! Я не говорю, что не могу этого сделать! Я не хочу! Я не хочу это останавливать.